пожалуй, тот год, когда мы с родителями отправились на Кавказ кататься на лыжах. Мы встречали Новый год а, в кафе Ай, которое стоит высоко-высоко на горе Чигет. И это было, конечно, потрясающе совершенно. Просто своей необычностью. И вообще, я помню, как прекрасно а, взрослые открывали шампанское, поскольку это очень высоко, и давление там сильно понятно. То если просто открывать шампанское, то оно практически полностью улетает в потолок из бутылки, поэтому его полагается открывать направить горлышком вниз в ведро, вымалированное. Туда выливается все шампанское, а потом оттуда уже разливается по бокалу.